Бензопильщики, всех приветствую! Сегодня 21 июня 2026 года. Вчерашнее видео вызвало интерес по комплекту электронного зажигания Дружба 4. Сегодня хотел бы подробнее еще снять информацию по регулировочным шайбам. Регулировочные прокладки они называются в инструкции. При необходимости более лучшего сцепления храповика со стартером подкладывают эти шайбочки, устанавливают храповик. Таким образом высота храповика-маховика становится выше и сцепление улучшается с храповиком стартера. Также есть у меня эти регулировочные прокладки разные, они все одного размера, из разных материалов. Также хотелось бы сравнить храповики маховика Дружбы 4 Урал-2. Этот храповик, вот он бийский, оригинальный, вместе с комплектом был. Это уже другие храповики, скорее всего пермские, вот с таким вот медным покрытием. Вот, и сравним Урал-2 храповик. Видно, что он покороче. И на электронный маховик лучше искать вот такие вот храповики, как в центре. И также сравним контактные храповики Дружбы 4. У них мелкая резьба, здесь резьба более крупная, то есть визуально это видно. И они, соответственно, не заменяемые. Также отдельно хотелось поговорить про площадку переходную. Вот на оригинальных площадках есть, как правило, здесь метка для совмещения с магнитолом, но не на всех. Допустим, это уже поздние площадки, здесь нет. Но нет и на некоторых бийских. Подписывайтесь на канал, периодически мы будем делать интересные обзоры деталей и бензопил Дружбы 4 Урал-2.